Следующее стихотворение посвящено замечательному скульптору Родену. Роден к концу жизни был почти ослеп. У него была такая манера работы с натурщицами. Он сначала их на ощупь изучал, а потом уже ваял их в глину. Да? Натурщица чуть скована сперва, зажим в плечах осложена антично. Но так посажена красиво голова, что даже для Родена необычно. Струится свет из-под ее ресниц, незримо бьется пульс на тонкой венке. Божественная линия ключиц, стыдливо сведены коленки. Представь себе, что ты совсем одна, пришла в рассвет на озеро купаться. Я видел многих, ты же не должна от глаз моих пугливо закрываться. Пусть первый луч твоих коснется губ, скользнет по шее, в локонах утонет. Язык скульптуры поначалу груб, позволь поцеловать твои ладони. Запомню каждый пальчик наизусть, длину и форму, тонкое запястье. Ты излучаешь трепетную грусть, запоминает тебя такое счастье. Модель слегка зарделась, осмелев, и от груди ладони отнимая, спросила тихо, словно нараспев, как вас зовут? Роден, моя родная. Браво!